Добрый вечер. Вы смотрите программу «Якутия в деталях». С вами Петр Васильев. Глобальное потепление, которое чувствуем на себе даже мы, уже вызвало серьезные перемены в сфере путешествий. Эксперты отмечают, что все большую популярность набирает новый тренд. Теперь летом люди стремятся поехать не на юг, а на север. Ведь понежиться на теплом море можно и осенью, когда как раз спадет жара и станет комфортно. Поэтому самые жаркие месяцы года лучше потратить на то, чтобы увидеть нордические чудеса и красоты. О том, как развивается наша республика в этом туристическом направлении, поговорим сегодня с гостем студии Тимуром Ханды, министром предпринимательства, торговли и туризма Республики Саха-Якутия. Тимур Юрьевич, добрый вечер. Добрый вечер. Во-первых, рад видеть вас в нашей студии. В первую очередь хочу спросить вот что. Вы, когда встречаетесь с друзьями, коллегами, вы что презентуете, о чем рассказываете о Якутии, о нашей большой республике, вот именно с точки зрения туризма? Ну, с точки зрения туризма, конечно, для коллег из других регионов, друзей, это люди. Люди, они очень гостеприимные. Но это в генокоде заложено у всех наших земляков. Но если посмотреть именно на магнетизм с точки зрения туристических объектов, это, конечно, Ленские столбы. Это у нас царство вечной мерзлоты, полюс холода Аймикон. В целом люди очень интересуются нашим регионом. Конечно, есть определенные моменты по стоимости билетов, особенно в сезон, да, учебный сезон, летний сезон. Допустим, наше мероприятие ЭСЭХ, оно очень популярное. И порядка 250 тысяч людей посещают его с разных уголков мира. Это и наши российские туристы, потому что сегодня за счет того, что цена в центральных регионах растет, наши путевки для россиян приближаются к зарубежным путевкам. И уже начинается выбор либо поехать, допустим, в Сочи, как пример, либо в Таиланд. Ну вот, конечно, выбор очевиден, поэтому инфраструктура на южной части России у нас потихонечку начинает распределяться. Вы правильно подметили. Мы в Якутии научились продавать зиму. Зима начинается с Якутии. Это тоже один из событийных видов туризма, который аккумулирует вокруг себя более 22 мероприятий. Заплывы в холод, гастрокухня, вкус Якутии. И вот такие мероприятия, они на самом деле создают магнетизм. На Аймиконе, допустим, есть забег. Просто на Аймикон съездить, искупаться в реке Индигирка можно сделать марафон. Люди, вот мы проводили в этом году марафон в Аймиконе, и очень много гостей, именно въездных туристов, которые с других стран проверяют себя на прочность. Вот. Ну и, конечно, очень много объектов у нас достопримечательных есть, исторических, культурных, тоже особое внимание уделяется истории Якутии, его сохранению культурного кода. Это у нас искусство, это живопись, возможно, будет, это народное пение, возможно. Очень много культурных мероприятий, и в этом плане, конечно, наше министерство очень тесно взаимодействует с Минкультурой, потому что, как я повторюсь, это очень сильно привлекает людей. Есть даже села, где уклад жизни практически не поменялся. Да, конечно, он современный, но при этом как бы уклад жизни 400 лет назад был примерно похожий. Это в Хангаласском районе, допустим, сейчас такие Ну, есть? это нет, это уже у нас Арктический район, да, Анаварский район, да. Хоть и мало, но все равно люди туда едут. Это не массовый туризм, как поехать пакетным туром, да, чартерным рейсом. Нет, пока мы до этого еще не дошли. Надо честно признать то, что сегодня Якутия себя начинает позиционировать только да, и на российской арене, и на международной. Поэтому мы потихонечку растем, но для того, чтобы быстро расти, нам нужна хорошая инфраструктура. Нам нужны предприниматели больше, которые оказывают различные сопутствующие услуги. Инфраструктура – это, конечно, гостиница. Вот сейчас по линии национального проекта «Туризм и индустрия гостеприимства» реализуется проект совместно с совместно с ЦФК-системой гостиница «Космос» на 4 звезды, 150 номеров. Ну, конечно, у нас давно номерной фонд не обновлялся, а это самое главное. То есть люди хотят приехать, отдохнуть. Ну и если посмотреть, в разрезе туристического потока у нас большинство мероприятий связаны с деловым туризмом. То есть это различные форумы, конференции, спикеры прилетают к нам в Якутск, ужинают в ресторанах, тратят деньги, покупают сувениры. Мы научились объединять всю эту экосистему, поэтому сегодня сувенирная продукция очень хорошо поддерживается. В том числе народные мастера подключились к нам, потому что есть некоторые моменты, когда туристы хотят что-то эксклюзивное, а у нас народные мастера делают руками. Это не промышленное производство. Да, согласен. И в этом плане, конечно, очень сильно удивляются и готовы тратить деньги.
Вот поэтому, знаете, сложно сказать, что одно нас привлекает. Конечно, это люди в первую очередь, это слухи о том, как в Якутии хорошо их встретили, с каким они воодушевлением вернулись оттуда. Это по сарафанному радио проходит, и мы каждый год видим в динамике приток туристов. Конечно, он не увеличивается в 2 раза, но в динамике процентов 10, 15, 30 мы ежегодно видим. Мы уже вышли еще в 2022 году до пандемийного прироста туристов. Вот. Ну, надеемся, что у нас вроде бы планы правильные. Сейчас мы формируем стратегию, на что делать акцент. Вот по поручению главы республики Александра Сергеевича Николаева мы приоритизируем направление сельского хозяйства. Есть такие направления. Сельский туризм. Сельский туризм. Есть агротуризм. В принципе, это похожие понятия. Но сельский туризм у нас почему важен? Это уже готовая инфраструктура. Более 400 поселений Республики Саха-Якутия, они сельскохозяйственные. 1/3 населения занято в сфере сельского хозяйства. Тем самым туризм может дать новый толчок, импульс для того, чтобы наши предприятия сельского хозяйства нашли дополнительный источник дохода помимо своей основной деятельности. Я уже рассказывал, как мы на небольшой островок приезжали, где просто было личное подсобное хозяйство. Потихонечку они начали делать контактный зоопарк. Людям понравилось, особенно детям, потрогать маленьких козочек, гусей, покормить их. Но вопрос еще маршрута. Почему именно к ним приедут, а к другим не приедут? Поэтому мы в этом плане, конечно, должны заниматься распределением потока, должны знать, кто куда поедет, и подавать эти путевки и кому что показать. Да. Ну, в общем, показать действительно есть что, удивить есть чем. Главное было бы у туриста желание. Я, насколько понимаю, оно есть. Тимур Юрьевич, а вот если говорить о цифрах турпотока этого года, вот этого сезона летнего, можно ли уже какие-то данные привести? Я знаю, что как-то по-новому уже отслеживаются туристы, которые приехали в наш регион и потратили здесь деньги. Да, действительно, так и есть. Существует абсолютно много различных методов поиска наших туристов. Вот. Но основной поиск – это, конечно, по размещению в гостиницах. Тут очень такой тонкий момент, потому что в моменте, я говорю, у нас там 240, 235, где-то 212. Но просто в этих выступлениях я имею в виду, кто остановился в гостиницах, кто-то просто, может, туристическую поездку купил. Мы пока что не видим туристов, которые прилетели на самолеты, сели в машину и уехали в Аймикон на 3 дня жить в лесу. Потому что именно 235 тысяч туристов за 2023 год формируют гостиницы либо различные турбазы. Сегодня мы видим их больше 200, порядка 300 уже, потому что очень активно ведется строительство. Наверное, вот наши зрители тоже вспомнят, что хотели поехать на базу, а она занята. Это спрос, потому что сегодня спрос у нас выше, чем предложение, и очень много предпринимателей как раз открываются, и с таким спросом они обеспечены плановым постоянной прибылью до конца сезона. Некоторые сезон увеличивают на зиму, потому что действительно расходы на отопление появляются, но если при правильном финансовом моделировании, зимой тоже гостей очень много. Вот. А если посмотреть, сколько людей отчеты сдают из гостиниц, то их сегодня 126. Вот теперь просто гипотетически представим, 126 людей, предпринимателей, сдали отчетность в Сахастат, органы статистики, и именно на этом 235 тысяч получилось людей. Но он не ведет аналитику, кто он, что он. Это могут быть ваши соседи, которые просто решили отдохнуть в гостинице. То есть внутренний туризм тоже считается? Да, здесь распределение турпотока Сахастат не делает. Вот. Но в 2024 году, благодаря поддержке нашего заместителя председателя Анатолия Скалоновича, он очень хорошо рассчитал, как правильно все это делать. Мы закупили модуль Big Data, большие данные. А теперь мы видим абсолютно все. Кто это, имеется в виду обезличенно, конечно, но мы видим мужчина, это женщина, в каком возрасте, на сколько дней останавливается, какая у него поездка, деловая, либо, может, отдых. Мы видим, сколько он зарабатывает, сколько он тратит, на что он тратит, в каком районе он потратил больше. Вот понимаете, за прошлый год мы посмотрели, аналитика показала, у нас 3,2 миллиарда только по одному модулю Big Data. Мы эти модули будем увеличивать. Модули бывают двух видов. Модули от операторов сотовой связи и модули от банков. То есть мы сегодня видим передвижение туристов от банка до банка. Понятно же, что владелец карты, мы видим его прописку, мы видим, где он зарплату получает. Не мы видим, банк видит, да. А уже потом агрегированную, обезличенную информацию нам дает. И получается, от банкомата до терминала мы все видим.
3,2 миллиарда – это общая сумма. Также мы видим, сколько было оплачено через терминал, через банк, клиент, когда мобильным переводом, или также наличные средства. Слушайте, все равно внушительная сумма, 235 тысяч. Я думаю, что если посчитать еще и с внутренним туризмом, там все 300 наберется. Вот 235 – это тоже с внутренним туристом, а их больше на самом деле. Ну хорошо, давайте замахиваться на 300 на этот туристический сезон. Кстати, я где-то читал исследование, что мужчины чаще Якутию выбирают для путешествий. Насколько это совпадает вот с этими биг-дата данными? Именно так и есть. А портрет туриста на сегодняшний день состоит из следующих параметров. Первое – это мужчина. Второе – ему примерно 40 лет. Третье – средний доход в месяц от 113 тысяч рублей. Это не местные. Вот. Ну, и посмотрели на его передвижение, траты, и так показалось, что это охота и рыбалка. Ну, в общем, за экстримом они сюда За едут. экстремальными видами, за экологией, то есть по-разному можно преподнести. Вот. Но эти туристы у нас практически не попадают в коллективные средства размещения по статистике. Но благодаря бигдате мы их видим. Если, допустим, статистика показывает 235, мы видим 238, да, вот на 3000 больше. Многие говорят, что есть и вахтовые методы, да, вот. Ну, если действительно вахтовики остановились в гостинице, но они же заплатили за гостиницу. Деньги-то останутся в Якутии. Деньги-то останутся, Самое потом они главное. сувениры купят, они там покушают, 2-3 дня поживут и улетят. Они тоже по факту туристы. Если бы они жили постоянно в вахте, конечно, мы их не считаем. Вахта нам статистику не сдает каждый день. Ну, в общем, турсезон в разгаре. Надеюсь, что к концу туристического сезона цифры будут еще больше, чем в прошлом году. Тимур Юрьевич, я хочу напомнить, что мы работаем в прямом эфире. Задать вопрос гостю программы можно по номеру телефона 42 14 39 или по номеру горячей линии в мессенджере Telegram 914 235 05 02. Еще одно важное событие, которое у нас завершилось буквально меньше месяца назад. Игры «Дети Азии». Огромное спортивное, культурное, в том числе и туристическое событие для нашего региона. Вот с точки зрения туризма, как оно прошло для этой сферы? Ну, здесь можно просто сделать статистику, сколько у нас было примерно спортсменов, судей, делегаций. Мы эту цифру видим. И больше 10 тысяч людей, уже как бы приезжих, которые не внутренние даже, а еще и внутренние туристы, которые приехали к нам в регион поддержать своих детей. Вот. С нашей стороны было организовано 3 мероприятия. Да. Наше министерство отвечало за их питание, министерство отвечало за реализацию сувенирной продукции. Ну и вот то, о чем вы спрашиваете, это туристическое мероприятие. Мы очень хороший опыт получили. Вся наша команда, особенно агентство по развитию туризма и территориального маркетинга, мы утвердили аккредитованных 3 маршрута. Сделали полностью маршрутизацию, установили колл-центр, ну еще много чего сделали и запустились. Он был единым оператором, и он перераспределял потоки между региональными операторами. И тем самым мы увидели, как эта работа систематизировалась. Этого очень сильно не хватало, потому что мы видели рекоператоров, которые ездили сами рекламировали и проезжали мимо нас. Ну вот принцип единого оператора, который в принципе-то и не зарабатывает, а просто перераспределяет в рамках своих рабочих функций. Очень хорошо получилось, поэтому я на самом деле очень воодушевлен. Сейчас эту практику мы будем перекладывать на нашу текущую работу, на операционную работу. Будем общаться с нашими региональными операторами о том, какие маршруты мы будем упаковывать. Очень активно сейчас идет реализация проектов туристических троп. Это очень интересное мероприятие, когда вы идете по лесу, есть хорошо обустроенная тропа, таблички стоят, куда идти, место для фотографирования, место, где отдохнуть. Это не так дорого стоит, но при этом как бы вы наедине с природой. Вот есть старая тропа межмуниципальная, это город Якутск, Табага до Хангаловского района. Вдоль всего города можно пройти? Нет, это вот именно по сопке с Табагинского мыса, с Табагинского мыса. до границы Хангаловского района, там называются Кулаты. Кулаты. И после этого мы поняли, что мы действительно не заметили, да, и не так сложно и не так дорого это сделать. Но они бесплатные, то есть это идет уже, конечно, работа органов государственной власти, это администрации, они, конечно, должны вовлекаться в это. Ну, слушайте, это тот же самый, получается, экотуризм, о котором все давно говорят, и вот он и к нам тоже уже активно пришел. Тимур Юрьевич, я все-таки, наверное, ложку дегтя добавлю. Все-таки туризм – вещь дорогая, ну как ни крути, и внутри республики, и летать к нам дорого. Вот из последнего. Я собрался, значит, съездить на Иланку. 16 тысяч рублей стоит автомобиль до Иланки, привезти-увезти. Я говорю, нет, дорого, извините. Я понимаю, что здесь палка с двух сторон, и водитель хочет, ну, точнее, представитель услуги хочет остаться в плюсе,
и тот, кто хочет отправиться в путешествие, не хочет слишком много денег тратить. Вот что делать? Какие меры поддержки сегодня действуют так, чтобы обе стороны остались в плюсе? Ну, во-первых, здесь ценообразование, я не думаю, что оно идет настолько там, маржинально, средняя маржинальность там 10-15%, поэтому это просто расходы. У нас действительно растут расходы на коммунальные, на ГСМ, то есть обслуживать объект все равно нужно. Ну а если объект у нас зимой не работает, то получается финансовая модель складывается на 4 месяца, когда можно будет как бы заработать. Из-за этого цена. Поэтому задача государства, конечно, сделать круглогодичный сезон как основную задачу. Во-вторых, нужно проводить саму инфраструктуру, чтобы туда технологическое присоединение инженерных сетей было, свет, газ, если он возможно. Очень важный момент дорог. Вот, допустим, у нас есть легендарная вот в Махсоголохе туристическая база Нарада. Вот благодаря взаимодействию с Министерством транспорта мы постелили практически 3 километра. Чуть-чуть там не хватило до Нарада. Но это была проблема, действительно. Ну, действительно, да, согласен. И еще пару дней, и у вас будет полностью асфальт, и доезжать до туда будет одно удовольствие. Особенно И так, учитывая, какие виды и какая дорога до туда. уникальные виды вообще. Тем более дорога в Хангаласский район, она сейчас в очень хорошем состоянии. Можно довольно-таки быстро, без задержек, доехать до объекта буквально там за 1,5 часа. Ну, в общем, насколько я понимаю, все меры поддержки, так скажем, оказываются, просто есть не совсем те такие предприниматели, которые идут навстречу Ну, туристам. просто не у всех всегда. невозможно Согласен. полностью взять и охватить всех субсидиями. Согласен. У нас сегодня 40 тысяч предпринимателей, из которых где-то около 3 тысяч компаний трудятся в области туризма. Вот. Ну, на 3 тысячи, если всем по 500 рассчитать, это слишком большие деньги из бюджета. Но мы идем по другому пути. Мы ищем федеральные инвестиции в виде субсидий, грантов, возможно, каких-то льготных кредитов долгих для предпринимателей. Это нормально. Они всегда берут деньги и готовы возвращать, если это маленький процент. Поэтому мы все равно с предпринимателями коммуницируем. Действительно, цена очень дорогая. Даже вот, наверное, честно признаться можно, не все якутяне съездили на Ленские столбы. Опять же, Согласен, я не был, допустим. Дебаркадер — это вот небольшой причал, который чуть-чуть отдаляет возможность пришвартоваться маломерным судом. Вот, допустим, Восход, Метеор. Они могут уже более мелкими группами в течение одного дня приезжать. Вход на Ленские столбы стоит 500 рублей, ну а такси сейчас коллеги рассчитают, но я думаю, это будет не столько, сколько стоит на Демьян-Бедном. Демьян-Бедный идет в 2 ночи в среднем, и билеты там от 30 до 90, в зависимости от сервисов, которые они предлагают, в зависимости от номера. Там есть люкс, полулюкс, стандарт. Поэтому, видите, вот когда большой спрос, появляются предложения. Согласен. Это рыночные условия, но мы, конечно, рынка. следим за этим, мы следим, помогаем, направляем. Ну и, конечно, меры поддержки, которые оказываются на всех, но это налоговая политика. Сегодня для туризма у нас самые минимальные налоги. В этом году вступили в силу еще и для общепитов, которые являются тоже частью туризма. Поэтому в целом, конечно, меры поддержки всесторонне оказываются, но, понимаете, никогда не наступит тот момент, когда все меры поддержки оказались. Ситуация в стране, в мире, она ежедневно меняется. Сектор экономики, вот именно малый бизнес, он очень гибкий. Он очень гибкий, это показала и пандемия, да, и... Санкционное давление. Да, санкционное давление. Поэтому мы сейчас переживаем не самые лучшие времена в истории России, но по динамике наши предприниматели, особенно с Якутии, они постоянно растут. Увеличивается поступление в налогов, увеличивается количество занятых, на которых они работают. Поэтому все равно постоянно нужно динамично внедрять новые меры поддержки. Еще хочу поговорить, раз уж вы затронули дебаркадеры, инфраструктура, создание инфраструктуры, в том числе дорог, это же, насколько я понимаю, не только одного Министерства предпринимательства дело, это же с подведомственными учреждениями. Вот как ведется у нас работа с инфраструктурой, это же самое важное. В целом работа ведется правительством. Работа ведется местными самоуправлениями, администрациями районов. Поэтому здесь каждый вносит свою лепту. У нас сельхозмероприятия, допустим, они получали, вот, допустим, за 2 последних года довольно-таки крупные гранты. Это агротуризм. Их упаковывал Минсельхоз совместно с нами. То же самое у нас сейчас есть промышленный туризм. Благодаря взаимодействию с Минпромом у нас появляются маршруты на объекты. Они в основном обычно бывают режимные. Но даже мне было бы интересно попасть на объект, посмотреть, как он внутри работает. А это еще элементы профориентации, это элементы кадровой политики, медицинский туризм. Сегодня у нас есть кардиоцентр, онкоцентр.
офтальмология знаменитая. Поэтому Грязи у нас есть. грязелечебницы есть хорошие, да. да. Поэтому, видите, здесь просто нужно приложить руку. Очень сильно зависит от, конечно, от нашего министерства, потому что идеологию-то задаем мы, но работу делает целое министерство. Поэтому на себя вот эти победы я перетянуть не могу ни в коем случае. Это поручение нашего Илдархана Арсения Сергеевича. Поэтому я вижу, как сегодня наш туризм начинает развиваться. В первую очередь, конечно, это гостиница, там, где можно переночевать. Здесь у нас город Якутск помогал отрабатывать, здесь у нас Рик Плюс тоже помогал отрабатывать, территория ТОР, да, преференции Да. получили, да, освободили от НДС определенный ряд мер, чтобы гостиница могла быстрее выйти на мощность и чтобы она в минус не уходила. Ну, это самое главное, все-таки поддержка. Да. Тимур Юрьевич, все-таки мне интересна тема агротуризма, которую вы упомянули. Насколько я понимаю, и Горный район, Алекминский район, Амгинский район у нас идеально подходят для агротуризма. Ну, вообще у нас все районы подходят. Ну, центральной Да, республики. кроме да, промышленных. за Почему? В центральном тоже есть. Вот в городе Якутске у нас есть отличные фермы. Они как раз могут попадать под массовый туризм. И, соответственно, самолет, машина, гостиница, агротуризм. А чтобы попасть на агротуризм Амги, это нужно переплавиться. А чтобы дать массовость этому туризму, должно быть поездки не более 3 часов. Всё, Но это понял. решаемо. То есть мы можем сделать остановку по пути до 3 часов, там что-то показать, допустим, в сторону Аймикона, если ехать, там есть Чурапчинский район, сам Мегино-Кангаласский, далее у нас Татинский есть, а Татинский — это история Кулаковского. Поэтому, знаете, вот ограничивать себя, то, что 3 часа все нельзя, нет. Мы находим любые варианты, чтобы нашим туристам было интересно. Стимулируем музей, стимулируем различные библиотеки. Тут, не доезжая до парома, мы арбузы выращиваем в Житаве себе. Это тоже, я думаю, Вот не именно. каждый россиянин в Москве и в Подмосковье видел арбузы, а мы у себя здесь круглый год почти. Клубника в Саюре у нас растет. Клубника, да, 49 градусов. Все-таки еще хочу коснуться темы Дети Азии. Любое туристическое мероприятие невозможно без сувениров. Как в этом году организовали, так скажем, подготовку туристической продукции и как на нее, самое главное, отреагировали туристы? Ну, в целом у нас было подготовлено 16 производителями и 13 поставщиками мероприятия, куда входили более 180 наименований наших туристических разных мероприятий. Но, конечно, можно было бы чуть-чуть раньше открыться, но из-за того, что довольно-таки сложные поставки для Якутии, поэтому мы открылись буквально там за 2 дня до начала игр. Должна была быть предпродажа, потом пошла продажа. Продажа, конечно, нацелена на туристов, которые должны заплатить чуть больше, чем наше население. Да? Ну а как мы еще туризм будем развивать, если на туристах не зарабатывать? Поэтому, да, мы видели, что обратную связь, что очень дорого, но действительно это так. Мы хотели, чтобы туристы больше оставляли, наши предприниматели больше зарабатывали. И сейчас, когда Дети Азии закончились, сейчас уже цена, она более снижена. Поэтому в течение недели еще, наверное, будем реализовывать сувенирную продукцию. Ну а дальше мы пойдем уже по акциям. То есть мы хотим поддержать детей СВО, малоимущих и иных категорий граждан для того, чтобы Дети Азии были в каждом доме. Так где купить можно будет уже еще в ближайшую неделю сувениры? Если Сегодня у можно нас сейчас об этом говорить? оператором единым являлся «Сделано в Якутии», и вот руководитель этой ассоциации «Сделано в Якутии» Григорьева Ольга Григорьевна. Она также является учредителем компании «Камелек», поэтому можно найти в Двагисе, забить «Сделано в Якутии» и обратиться по телефону. Тимур Юрьевич, а если говорить о сувенирах, что привозим из Якутии в целом? Как у нас сувенирная продукция развита? Вот самый необычный сувенир, который вы бы привезли, так скажем, людям с Запада нашей страны. Ну вот сегодня появился запрос от региональных операторов. Они спрашивают, а можно найти стеклянные часы внутри, да? Вот часы же есть, которые переворачиваются, песочные. Только вместо песка, чтобы алмазная крошка была. Конечно, можно. А за сколько они его купят? Продадут, Они точнее. продадут, и поэтому, знаете, московские компании, они на этом уже много лет зарабатывают. И мне чуть обидно, что наши предприниматели в этой схеме получают меньше, чем те, кто это не производит. Поэтому мы всецело пытаемся создать туристический сувенир. Сегодня идет работа по всем муниципалитетам, чтобы каждый муниципалитет наш, допустим, Аймиконский улус, ассоциировался там с быком рога. Ну, к примеру, Татинский улус, допустим, родина Кузнецов, либо Вилюйский, Верхневилюйский, могли ножи якутские делать. Кстати, ножи мы запатентовали благодаря Роспатенту, благодаря Агентству развития туризма, ну и самим кузнецам. Сегодня очень приятно, когда
Якутский нож можно произвести только в Якутске. Якутии, да. Это географическое указание, то есть если любой нож, произведенный не в Якутии, назвать его якутским ножом никто не имеет права. То есть с китайскими подделками мы уже боремся в этом Мы плане. уже начали, да, мы сделали свой депозитарий, свой интеллектуальной собственности, мы сами делаем банк, и интеллектуальная собственность на сегодняшний день имеет очень хорошую перспективу, потому что все-таки результаты интеллектуальной деятельности – это тоже капитал, это тоже в денежном выражении можно рассчитать, и создать уставной капитал, мощность компании за счет только идей. Ну вот если говорить о туризме за пределами нашей большой страны, по продвижению Якутии как бренда мирового, что сегодня делается, какая работа ведется, допустим, в восточном направлении, как мы там продвигаем нашу Якутию? Ну, в восточном направлении мы используем обычно деловые площадки, к примеру, Восточный экономический форум, да, который будет проходить и в этом году в сентябре в городе Владивосток. Мы традиционно, как республика, всегда принимаем участие, и у нас есть уже планы по заключению договоров с азиатско-тихоокеанскими странами, такие как Китай, для того, чтобы обмениваться туристическими потоками. Но слишком сильно мы пока что не должны бежать вперед, потому что мы можем столкнуться с критической нагрузкой на инфраструктуру. Люди прилетят, будет слишком много народу и не успеют какой-то объект посетить. Вот плохо же, да, когда слишком много туристов. Люди в Санкт-Петербурге, к примеру, родились и никак в Эрмитаж не могут попасть, потому что там очередь из туристов большая. Вот примерно такое. Поэтому наша задача заранее все это спланировать и сделать так, чтобы всем было удобно. Федералы в лице правительства Российской Федерации, они формируют сейчас как раз эту повестку для того, чтобы въездной туризм опять возродить. Ну и, конечно, регионы Российской Федерации, в том числе наша республика, будет бороться за туриста, который будет приезжать к нам. Тем более у нас есть региональный перевозчик, который, насколько я знаю, возит рейсы в Китай. И почему бы и не организовать прямое сообщение? Я уверен, что... Есть очень хорошая закономерность. Если есть прямой рейс, значит туристов оттуда больше. То Это есть показывает они когда-то. едут, да, Да. как вот открытое И окно, так Иркутская скажем. область, Новосибирск у нас, Санкт-Петербург, Москва. Вот основные потоки оттуда. Ну, конечно, есть точечно там Германия, да, мы смотрим все равно по аналитике, откуда к нам приезжают. Германия? Но это не так много, как было раньше, до санкций, до пандемии. Намного меньше. Вот на Ленские столбы, если кто-нибудь поедет, он всегда встретит иностранца там, потому что вот на Михаиле Светлове, на Демьяне Бедном иностранцам очень нравится. Ну, потому что там создана инфраструктура, опять же. Ну и, собственно, объект ЮНЕСКО, почему бы туда не съездить? Вот именно. Тимур Юрьевич, если брать мнение профессионала, специалиста в этой сфере, чего, на ваш взгляд, не хватает, так скажем, для того, чтобы полностью на 100% удовлетворить российского, зарубежного, внутреннего туриста в нашей республике? Что мы еще не сделали? Мы должны все-таки постоянно развиваться, да. Мы идем по правильному направлению сейчас, я уверен на 100%, но не бывает сразу все и сразу. Поэтому сегодня мы заявили о себе, мы участвуем в федеральных конкурсах, мы начали выигрывать, о нас начали узнавать, мы выступаем на различных деловых мероприятиях, и там же начинается реализация туристического потенциала, и продажи там регионального оператора идут. Самое главное – это маркетинг, который должен идти в синхроне с инфраструктурой. Как я и сказал раньше, нельзя слишком много людей позвать, чтобы их потом развернуть назад. Это негативно. Поэтому мы по поручению главы, наверное, больше удельный вес берем на инфраструктуру. В прошлом году порядка 148 миллионов было привлечено только по линии национального проекта. И на это мероприятие 19 предпринимателей уже в этом году реализуют соответствующие модульные некапитальные строения, где вы можете их ознакомиться. Даже на территории Северной Мозаики есть очень хорошие престижные номера, купольные, с кондиционером, с видом на небо. Ну, вроде бы и в лесу находишься, а все условия есть. Сервис – это второй момент. Мы должны на сервис сделать очень большой акцент. Третий момент – это кадры. Мы сейчас будем развивать компании, а компаниям не хватает кадров. Не только в туризме, в целом по России такая проблема стоит. Поэтому кадровую политику, я приведу пример. У нас есть ЕТТС, Якутский технологический техникум сервиса. В этом году у них был выпуск в количестве 174 выпускника. То есть трудоустройство у нас больше 100%. По идее должно быть 100, а я объясню, почему больше 100. Потому что на одного ученика две фирмы примерно да, хотят. Они прямо с ними идут на экзамен, стоят, ждут, чтобы он оттуда вышел, чтобы его никто себе не забрал. Они уже, участвуя в этих мероприятиях,
уже начинают подрабатывать, и это довольно-таки хорошая история. Мы будем продолжать работу, чтобы было и среднеспециальное образование, и высшее образование, потому что нам нужны дополнительные и управленцы с высшим учебным образованием, которое даст возможность управлять, создавать фирмы более крупные. Тимур Юрьевич, в заключение хочу спросить, как часто удается себя почувствовать туристом в родном городе или в республике в целом? И где последний раз, какое место у вас вызвало туристический вау-эффект? Скажу честно, я стараюсь быть, точнее, использовать функцию эмпатии. Для того, чтобы понять, каково туристу, нужно всегда подумать как турист. Поэтому я всегда пытаюсь смоделировать ситуацию, а если это был не я, что было бы? А из таких мест, которые мне понравилось, это старый город. Здесь, в Якутске? Старый город. Буквально же каждый день его видите. Ну, после «Дети Азии» старый город совсем другими красками заиграл. А всего лишь что сделали? По факту, конечно, большую работу провели и город Якутский, дирекция, и вообще все, кто к этому причастен. Но вот гирлянды, это фотозона. Вот вы прямо сейчас после работы сходите, посмотрите, там всегда есть люди, там всегда гуляют люди. Мы, если будем и дальше поддерживать чистоту, порядок, да, благоустройство, тогда к нам будут приезжать больше людей, будет больше мест для посещения, у людей будет больше выбора, люди будут уезжать недовольны только потому, что они не успели все посетить. Ну, я уверен, что в ближайшем будущем так и будет. Туристы откроют для себя не только Ленские столбы и Бекон, но и много других прекрасных мест и уголков нашей республики. Тимур Юрьевич, спасибо, что вы пришли к нам в студию, ответили на наши вопросы. Ну а на этом выпуск программы «Якутия в деталях» подошел к концу. С вами был Петр Васильев. Смотрите нас по будням в 19:15. Расскажем обо всем в деталях.